Uh, в субботу 19 ноября и в воскресенье 20 ноября на винодельческом комплексе Чизай проходили дни открытых дверей. Во время этого праздника наши гости заполняли анкеты, и все анкеты мы собирали в этой бочке, которой не имел доступ никто из нас на до сегодняш... на сегодняшней минуты. Значит, сейчас в присутствии наших гостей, которые дождались до сегодняшнего вечера. Мы перемешиваем все анкеты, которые находятся в этой бочке, и наши гости будут доставать анкеты по очереди. 10 анкет, первые 10 анкет, которые будут оттуда извлечены, которые будут полностью и правильно заполнены, будут нашими победителями. Мы их покажем прямо на экран, и прямо сейчас будем знать, кто из гостей оказался счастливчиком в этот раз. Одну анкетку доставайте. Так, анкета заполнена правильно. Паломарчук Александр Владимирович, город Киев. все в порядке, анкета заполнена правильно. Пашковска, Наталья Викторовна, область Черновецка, место Черневцы. Витаем! <плодисменты> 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 так, все в порядке. И Боюсь, неправильно прочитаю фамилия. Куранды или Куранда? Екатерина. Город Борисполь. Киевская область. Так, все в порядке. Гурська Наталья. Мистер Киев, витай, Так, вроде бы все в порядке. <свят> Товстуха Олена Евгеньевна, Евгениевна, <свят> Мистов Фастив. Виталий Морис. Давай, давай, давай. Павел, давай, Павел Павел, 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 сейчас. Сейчас, Павел, Павел, сейчас. может, еще один приз? Так, все вроде в порядке, да? Гречин Мирослава... подружка. Удачи, удачи, <свист> пожалуйста, пожалуйста. Так, кому вы, кому вы сделали приятное, мелли. Нирова Надия Гнатьевна Львив. А я еще раз извинюсь, если неправильно читаю фамилию, но мы все равно с вами свяжемся и уточним эти детали. Так, это у нас уже семь. Разыгрываем восьмую. Так, кто еще? Э, девушка, давайте вы. Девушка. Набинюк Римма Петривна, место Киев. Не хватает имейла и... А, контактный Ньюк. номер телефона. Есть формально. телефон, да, да все, все супер. Восьмая. Кто у нас еще? Пожалуйста, вы. Делегант Татьяна Ивановна мистер Берегово. О, -о, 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 -о <сёждая> отлично. А то все столица выигрывает, да? <сёждая> Значит, 9 и и Кто у нас еще кто у нас доставали? А вот победитель не запускай достанет. Абу Надя. Чернявская Светлана Леонидовна, мистер Киев. Так. E-mail есть. e есть, но заполнен он. Значит, Светлана Леонидовна, мы обязательно напишем на ваш адрес. Он не очень четко написан здесь. Значит, если вы откликнетесь, то конечно. Эта бутылка вина будет вашей однозначно, но на всякий случай, в принципе, ваша единственная анкета из всех без телефона. Поэтому мы, как раньше готовился запасной экипаж на космические корабли, так и мы сейчас сделаем один запасной, наверное, еще. Э, Роман Иванович, давайте еще одну анкету на всякий случай. Если Светлана Леонидовна не ответит на свой электронный адрес, то мы тогда Эту бутылочку дарим Пискун Светлана Ивановна. Тоже без телефона, но четко написано. Email есть. Да. Значит, дайте, дайте ручку, пожалуйста. Значит, мы ставим Чернявская Светлана Леонидовна один. Если она нам не откликнется, значит Пискун Светлана. Вот так. Десять анкет есть, одна запасная есть на всякий случай. И сейчас от меня лично приз. Бутылка нашего легендарного закарпатского вина Троянда Закарпатия. Посмотрим, кому повезет. Мои анкеты там нет. Троянда Карпат. Да, она из Закарпатия. Да. Вуцу Василь Гаврилович, <се refuse> мисто Кировоград. <се> <хе> Я надеюсь, ни у кого нет сомнений в том, что наши мы все это сделали честно. <се> и сейчас это сразу это же у нашей <му> уважаемые. Так, ву... <И, плодин> да, где важна анкета, чтобы вы вам потом не звонили еще раз? Да. И сразу Здесь же и лучше. Так, ага. Наталья. И Наталья, поздравляем вас, я очень, тебя. очень вас благодарим за то, что вы нашли время и возможность и залетали до нас на наш народный комплекс. Нам это очень приятно, я надеюсь, что наши отношения продлятся. И в следующий раз, когда вы увидите где-то на полке или в ресторане наше вино, вы с удовольствием его возьмете для того, чтобы хорошо провести вечер с своим молодым человеком. Спасибо и вам, вам души, большое. Спасибо. Я дуже дякую за такі чудове свят. Були дуже приємно вражені такою організацією і таким теплим приємом. І будемо радити друзям всім і всім телеглядачам ради. Ну, все найкраще. Дякую. Так, Вірослава. Uh -huh. Поздравляємо вас. Ніхто не усумніться, що ви вы виїграли чесно. Мы с такой радостью и с таким удовольствием сотрудничаем с предприятием, на котором вы работаете. Ну а сейчас, я думаю, мы подружились еще больше. Кимка, сними на камеру. Дуже дясямо за таку можливість виграш. У нас пра дуже приємно. І я обожаю вам процвітання вам та вашей компанії на довгі руки. Все на краще. Дякую. И, девочки, ну так знаете, не бывает. Должно, если везет, то везет по-настоящему. Мы вам еще в презент от нас по бутылочке нашего шикарного виноградного сока, который реально нигде не продается, кроме как в наших магазинах. Я думаю, вы с удовольствием, ну, мы мужчина, как правило, за рулем, поэтому вы вино, молодой человек, сок, тогда, наверное, И Мирославе, конечно, тоже. Спасибо огромное. Так приятно дарить подарки, на самом деле. Как приятно получить подарки. Мне дарить приятнее, честно скажу. Классно.